Привет, ребят, с вами Кирилл 4К. Сегодня мы с вами посмотрим видео от Валеры Костера. Господи. Так, ладно. Guess which monster? Dante says that. I'm Happy Hotspot. Ну что ж, возьмем и посмотрим сумерки. Какая засада. Всем! Сегодня я буду играть в эту игру, потому что она выглядит всрато. Вместо главного меню какой-то гайд на трудоустройство на работу и луна, по мнению Netflix. Она же должна быть как сыр, почему она просто дырка? Ладно, сейчас разберемся. Кинематографичный облет. Но это очень свято. Да я понял, что локация с 3 полигонов состоит. Давайте играть. У нас тут есть магазин. И, собственно, это вся локация, на которой мне развлекаться. А, не, меня за кассу засунули. В смысле, работать? Я должен взглянуть на список задач. Босс оставил мне за счет... За щеку, может быть? Какой список задач? Нафиг он его оставил? Фокус на костюмерах. Это кто примеряет костюмы. Доставить товары, вытащить мусор, овечка, помыть туалет. Не позволяйте старому мужику нервничать. Какому мужику? Ай, блин. Вот этому, что ли? Ходи, у нас открыто. Дверь с другой стороны. То есть, а ему меня заставлять нервничать можно, да? Похоже, что для бензина может быть клиент. Я должен выйти и помочь. Это для бензина клиент. Для меня пусть разбирается. Кто там такой настырный? Ну давай сам, там комары и холодно, я не пойду. Она меня не открывает. Я что, маленький? Понятно. А сам заправиться не мог? Вот он стоит. Довольный, блин. А я говорил, что у нас тут комары. Вам какой бензин? У нас есть левый и правый. А как взять? Дед думает, что он Годзилла, все нормально. А потом типа на кассу или как он а заплатить? Дед Фас. Привет, маленький рататуй. Что? О, это же мой любимый завтрак от Нестле. Я обожаю эти шоколадные. О, это же это вкусный завтрак. А что, мне тут ждать надо кого-то? Могу в кассу залезть. Знаете, здесь чего-то не хватает. Экшони, пара килограмм. Саня, и забирай килотонны аниме-экшена с собой. Расставить товар. Почему я не вижу пункта получить зарплату? У нас опустили только полки с готовыми завтраками. Но мы в принципе больше ничего и не продаем. Прикиньте, заправка в какой-то глухомане. Кто-то приезжает перекусить, а тут только хлопья. В туалете с людей уже на столе валится. Похоже, еще один клиент идет. О нет, нафиг вы к нам едете, тут нечего жрать. Я сам крыс подъедаю. Поговорить с клиентом. А где он, блядь? Ё-моё, я просто не вижу вас. У нас касса для интровертов. Я не хочу с вами общаться, уходите. Добрый вечер, как дела? Покупать пришел или просто языком чесать? Что я могу получить? Судя по нашей продукции, запор. Я просто хочу немножко поп-музыки и чипсов. Супер, что мне тебе, спеть, что ли? Спасибо за головы. Аккуратно водить. Если он азиат, это не значит, что я должен так всрато разговаривать. Каменный очаг, чугунная голова. Свежий, модный, 20-30. Весна-лето, гей-подтяжка. Он тебя Наруто посмотрел? Похоже, старик пытается войти внутрь. Я должен пойти с ним поговорить. Давай, заходи. Заходи, тут тепло. Я угощу тебя... Хочешь? Ну, что ты вообще хочешь? Старый мужик. Да, извини, приятель, но я не могу это сделать. Я не могу сделать ему рабу-рабу-рабу-рабура. Полиция, как вовремя. Такой денек сегодня странный, вы бы знали. Кушаю свой любимый. Подходит дед и говорит, сделайте мне рабу-рабу-рабу-рабура. Сделайте что-то с этим. Добрый вечер, ты здесь работаешь? Не, я просто за кассой постоять чисто. Просто интересно, видели вы что-нибудь необычное сего? Воющий коп достаточно необычно для меня. Спокойной ночи. Пил бы хоть что-то, блин. Время вывести мусор. Типа довести его, издеваться над ним. Пошли вон, помойки. Проветритесь, воняете. Докину. И не врите, что в жизни так же не делаете. А ты что, в отрицалово пошел? Ладно, засунем по-человечески. Господи, дед, может ты что-то одеяло вынести? Нашелся жилище. На, там может что-то доешь еще. Похоже на другой клиент. Ля, ну свали, распугаешь всех клиентов. Залезь обратно в бак на минуточку. Не-не-не, это мое, это мое.
Не успел, я первый. Здравствуйте, у вас такой фургон, будто для похищения людей. Вам, наверное, нужен полный бак. Что ты, блядь, зубы сушишь свои? Хватаем шланг. Где у тебя бензобак вообще? Хочешь попить? Реально, я мужика заправляю? Эй, что со странным парнем в вашем магазине? В смысле, в магазине дед внутрь зашел, что ли? Пойду проверю. Еще один напился, бензина не заплатил. Ну что за дела? Класс, то есть... где магазин? Стоп, у меня сперли магазин? А, вот он. Сука, дед. Ублюдок старый зашел на дристал. Я должен получить метлу. Сейчас мне кое-кто получит. Еще пятно. Кот коричневый взял след. Ищу за серию. И за кассой кэшбэк оставил, ты посмотри. Везде все засрано. Подожди, он до туалета не дошел или не нашел его просто? Ну вот же написано, туалет для розовых и синих. А тут чисто главное. Ай! Теперь нет. Это время уборки, детка. А как? Ну просто из рук валится. Так, короче, все. Собираю голыми руками. Прекрасно. Не нужна мне эта метла. Руки грабли. Эдвард, руки грязные. Что это было? О нет, это просто томатный соус на земле. Метла должна быть в состоянии очистить это. Ну раз в состоянии, вот и очищай. Удачи. А ты давно тут стоишь? Я просто убирался. И очень чисто, прошу заметить, так что не следите мне здесь. Стоп, я шью. Сейчас, секундочку. Какого фига? При посетителях, елки-палки. Добрый вечер. Что-то подсказать, может быть? Или как? Ничего, я просто просматриваю. Ну, можешь выйти и посмотреть вон снаружи. Тут топтать, я только убрался. Что, загружаешься? Думаешь, что хочешь? Да это просто мое хобби. Обожаю смотреть. Мне просто нравится делать вы. Мне нравится приходить на заправочные станции в глухую ночь. Вы знаете, как хорошо видны заправочные станции, на которых только один сотрудник. И вокруг никого нет. Как нет, ну тут дед по кругу ходит, неадекватный. У них, вероятно, даже нет телефона или чего-то поблизости, которые могли бы использовать, чтобы обратиться за помощью. Ну да, в принципе, тут ты прав, ладно. Я люблю это делать для развлечения. В любом случае, спасибо, что вы меня выслушали. Надеюсь, у вас все прекрасно. Пока-пока. Пока! Приходи еще. Можешь посмотреть, как я мою полы. Я могу взлететь на Нимбусе 3000? Опа. Ё-моё, это что такое? Это вампир Эдвард! Он расстроился. Блин. Что, черт возьми, это было? Я должен поставить швабру обратно. Но я не полетал еще на ней. Где ты? Где ты стоял? Меня тут хотят обратить в вампира тоже. Я не могу упустить этот шанс. Ага, попался? Блять. Согласен, Блэ. Ты кого тут вычудил? Слышишь, сейчас швабру возьмешь и убираться будешь. Упал. Какой Блэ? Сюда иди. Что такой неуклюжий, Бля, на потолке насрал, ты чё, утырок? Бля. А где он? Мистер пирамидоголовый, швабру возьмите, пожалуйста. Я вижу тебя. Мужик, ты стоишь прямо здесь. Я знаю, что ты прячешься под этим мусорным ведром. Я никуда не пойду, так что снимай. Я все понимаю. Вампир, хочешь есть? Перепутал кетчуп с кровью. На потолок зачем надристал? Ну тогда, если ты собираешься отвечать на мой вопрос, хотя бы можешь мне очистить это место? Как это расценивать? Тогда я возьму чеснок сейчас просто. Во-во, давай, убирайся. Во-во, давай, чисти. Швабру возьми. Интересно. Приду проверю. Блин, раскидал. 21. Гундос, а? Давай не жалуйся, ёпта. У меня смена уже давно закончилась. Я все, а ты там? Ты там закончил? Подожди, ты ничего не почистил в натуре? Бля, ты такой олень, я просто не могу. Я думал, ты собираешься почистить потолок. Не, ну ты, конечно, Блин. падла клыкастая, я не могу. Мне пол затоптали люди, и падлы еще потолок засрали. Вот это смена. Слышишь, если ты не собираешься ничего делать, мне нужно домыть и закрыть магазин. Что ты делаешь? Какого фига тут происходит вообще? А ну-ка, все слезли со столов! Быстро! Вырубай радио! Ты это заканчивай мне! Слезай! Чел, я уже должен закрываться, у меня везде срач, переставай! Спасибо за выступление, очень помогло с уборкой. Все, мистер вампир, уборка за день закончилась. Да, но ты не помог мне убираться. И ты сломал кучу вещей здесь. И вы тут наследили везде. Да, ты! Ладно, ты странный, в любом случае было приятно тусоваться с тобой.
Ой, бля, возьми что-нибудь с полки себе в подарок. Все, давай, я должен закрываться. Вы говорите, что хотите подождать внутри, потому что вы не так хороши ночью? А, потому что в полнолуние будут большие полки. Ладно, оставайся. Все, тогда давай, ты за главного. Задание на доске дам, разберешься. Давай, до свидания. Дед, тоже пока. Что, ёп? За что? Это же собака! Помоги, вампир! Вампир, помоги мне! А потом, когда меня чуть не съел серый волк, он меня спас, а потом Джейкоб и Эдвард бились за меня. И только сила дружбы может помочь нам выиграть этот бой. Давай, давай, лупи! Хорош! Сука, он блокирует. Ага. Вот этот к чему сейчас сальтуха была. И когда я сильно поверил в вампира, он смог победить волка. Не убивает его Вау, ты голос. спас меня. Спасибо, друг. Теперь ты можешь приходить ко мне на Я заправку не- каждый день. Я не думаю, Будем что есть. вампир О, победит. время, которое мы провели вместе, показало нам реальное значение дружбы. В смысле, бля, дружим мы с тобой теперь, слышишь, утырочный. С тех Ух пор ты, мы стали новое лучшими слово друзьями. Таблет, таблет. Вы и вампир стали лучшими друзьями. Вы Ну уплыли вот на эти маленький фразы, остров и ух открыли ты, там маленький бар. блин, Но, к несчастью, все прогорело, блин. и вы вернулись работать на заправку. Да уж. Ну, кому понравилось, ставьте лайк, Белуга, подписывайтесь на канал. ты